Усім привіт, мої дорогі глядачі! З вами знову я, Даша Варташ, і як ви вже бачите за обкладинкою і за моїм макіяжем. Сьогодні в мене теж такий незвичний формат для мого каналу. Я теж починаю нову рубрику. Я хочу в цьому відео пройти на камеру одну гру. І так, ми починаємо. Я спочатку хочу пояснити, що насправді я дуже боюся таких. Ігор, і до того, що практично в враження немає, тому я не знаю, як вона буде я що сухота. Так, ну тут української мови немає, тут є тільки російська. Ну, окрім інших іноземних мов, я маю на увазі, звичайно. То есть так. Так настройки. Элементы Так, вся я вся выучила, может уже походу игры. Фух, играть. Так, какие тут уровни сложности? Легко. Есть сложность Призрак попробуйте использовать имя любимого блогера. Разблокированные достижения будут зависеть от минимального уровня сложности, использования в игре. Вы можете изменить уровень сложности в этой игре и изменить паузу. Ой! Назад, назад надо. Извините меня. Извините Мальчик, я все равно буду дальше Так. Извините. вот так. на сложности призрак сестра Мэдалин не видит и не слышит вас. Она не может вас увидеть. Она передвигается с обычной скоростью. Я же хочу понимать, что я сложности. Легко, нормально, сложно. И экстрим. Ну, я пока что потянул призрак. Так, играть. Загрузка. на вашу машину показывать. Она показывает листа? Что-то такая музычка. Новоричная. Что-то это стремно. Это что-то тупец. Я просто знаю, почему я только пытаюсь обратиться. Ой, этого я не помню. Какие стрёмные Или И Лилия тоже, кстати, боится, оказывается. Ну, на штуке. Надо ли мне ей взять так? Цикава цена читала, это она? Не пейте в школу, прежде чем минафи, сестра Мадалин поймает вас. Просто веди себя прилично. Даша Бартоши. все будет хорошо. Цикава цена, она записала еще нет. Так, я так понимаю, что это и есть я, я, дух, которого она прозвала. Ох, ни хера себе. Мамочка. Кто хочет быть первым, будет из всех последним и всем слоем. Это, кстати, цитата из Библии. Так, что мне делать? Я понимаю, что мне надо выбрать еще здесь, она... Тут можно и А, я хотела назад. Ой, ручка нужна. Что? <laughs> и так быстро, хоть меня не убьет. А, ага, это сходинки. Интересно, немножко сюда может зайти, чи нет? Да, она. Камень, она, э, она тут была Блин, она Блин, стремно А она была чуть не такая Раньше I know, I know Я знаю, yeah. что ты рядом Я бачу тебя и всираюсь уже От тебя твою маму. У вот тебя вот такой ночью я играла, это был бы пипец просто. Так, таинственное устройство. Книжка спрятаться. Я знаю, что когда я, типа, я играла на легкой сложности, я боялась вот такой двери, И я пролазила типа, через вентиляцию. І вона, кстати, може приністити через весь цю вентиляцію. Це не я окремі, це просто було страшно, так я. Вентиляція ще громко. Не ховатись від неї. О, тут двері забиті. Тут двері забиті, я так розумію, що навіть а якщо я присяду, я хер пролізу сюди. Она нам не показали, кстати, листа. Типа, а если что, тут просто в том листе, я уже знаю, сказано, что ваша дитина выиграла путевку в лагерь. По-моему, или нет. Тут что-то забыто. Тут же, кстати, могут быть и другие дети. Насколько я читала про них. Но я не знаю, никого их не бачу. Я не знаю, что у них есть так. Что это такое? просто книжка. Что это за книжка? А, ну, провернись. Не могу провернуть, и ладно, я так понимаю, что просто для привлечения и внимания. Но она На нашем плане грань, вот она все чуя. Монашка. Можно это закрыть? Не, ни хера. Брала бы я на легкую, на легкие сложности, это было бы сложно. И тут, кстати, такая школа великая. Ну, в прошлый раз, когда я забыла в игру, это называлось школа. И там дос... mm -mm. дожка шк ⁇ льная. Я не знаю, куда мне сейчас идти. И что мне делать? я тоже знаю, что ты рядом. Не переживай. Немножко. Туалет. Так, где наша комната? Мне просто надо найти нашу комнату. Точно не наша комната. Короче, мы не были никам, только... Я тебя не видела, я не знаю... Я просто исследовала тут этот домик, и все. Я никуда не пришла. Ну, очень общем, чтобы до входа этого. Но это, я так понимаю, что и не школа. Что это? Какие мне слух хороший, блин. Твою монашку. Что это коридор? это не в коридоре, потому что уже и... ну, я... Вот так вот здесь, блин, нахер. Бабка. А, тут ничего, видно. Тут бібліотека. бібліотека. Що це за книжка. Коротше, ми не можемо прочитати це бібліотека. А тут як вона швидко Ну Тут більше, крім книжки, нічого немає. Я так поняла, да? Зараза, я не можу. Запечення <праць> мене своєю трапою підкинулося. Ти подивимось, що там на це був поверх. Позвольте. Можно и факт получить от этих бабки. Так. А, схема была... Это была моя комната. Не, ну, она... Понятно, что да, блин, но я чувствую... Я так вот, да, блин, я вышла с тех дворов Не буду леветь. What? Да пошла ты нахер, ты, блин. Так, ну там ничего... Ух, мой, моё. Это типа не дикольно, да?

Там у комната, да? Да. я помню, это а комната немножко. Я сейчас схожу сюда, в ту сторону, потому что что тут я? Тут лист. В школе множество коротких путей. Используйте их, чтобы получить преимущество. Ну, мне это, что надо.

Блин, ну вот я ее разъемью. Нет места, чтобы бросить предмет. Я не хочу размывать эту фигурку. Ничего, не ну, надо, давай открывать залезть можно. а не теперь залезешь. Пропарились, блин. О, oh мой soul. What devilry is a fool? Что так сильно творится? <звучит> ты же сама тут, блин, колдуешь. Ведьма. И как ты кого часы отражаются? Так, ну тут коридор. Тоже какая комнаты, комната. комнаты. Не в чьей это комнате монашек или детей? Именно они отражаются в зеркале, ну конечно. Так. Опа, что это такое? Предохранитель. А, один предохранитель, казалось, что на кухне. А другой... Где-то а, вне входа. Но это на кухне. Это же на кухне. Игурка. Нет, вот фигурка мне не надо. Это Хорошо. А да ты Не знаю, где она. Щиток на втором этаже. Хорошо. Здесь тут другой пол. Ага, вот. Я надеюсь, что вон там на входе есть щиток. Да?

Як це все розбиляється тут? Мені цікаво народитися щось є. А, ось ця ж столена. Ну, там там вивіскається, тут збоку, боку, я думала, що з половиною інше нема там. А де щиток? Так, ну я так не тут можна сховатися. Бабки, да? Что это? Шайбинг-предохранитель. Хорошо, буду знать. В например, в полосе, да? Первый предохранитель на кухне, второй в столовой, третий в комнате монахини. Хорошо. Короче, это комната монашки, значит, себя. Да? какая армия, блин? Да, да. А. Да, это еще так. Это у нас что? Это автомат. Пусть это типа. А ця комната — це где не тільки знаю, що там. Що це таке? А, ніхе... Ну, правильно. Я поняла. Це вот та сама кнопка, на яку треба було нажати. В кухня, она коридоре. Угу. склад. Короче, она опять там, что сляпнула своему духу, а я теперь, что вернулась, его другим предохранителем, капель что я уже поставила. the voice of thanksgiving yeah, sacrifice yeah, to you, yeah. but mm -hmm. I have yeah. vowed I will Так, значит, значит, на кухне моя будет другий, ну, типа, шарик, хранить. шестерова сейчас подойдете с комбатами куда блин ну так модно что одно время красиво совсем похоже на кухню ну, ты кухня е yeah. Ой. Дверь. Предохранитель. Servant yeah. of mm -hmm. предохранительном месте, рычаг заработал так. Восстановить подачу энергии. Коробка с печеньем. Я, наверное, встречала твои коробки с печеньем. Ча, давай. Є подача, але я поки що не бачу, щоб щось помінялося. Ладно, я в принципі цю школу поки що не знаю. Я в принципі вообще ще не бачила іменно школа. Дошка там була точно ніякому на класі. О, засві... це типу вона засвітилася? Чи? Це засвітиться лампочка. Ну, нажимаю кнопку. открыть открытый, раздвижную дверь. Все, я поняла. Усти двери. много шума. Да, куча поднялась, куча шума. Столовая. Что там написано столовая, типа? Коротше, я бачу, що відео і так вже дуже довге, тому я його зараз зупиняю, і я пройду, закінчу цю гру, буду закінчувати вірніше наступний раз. Тому, е якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал, і пишіть в коментарях, чи грали ви колись в таку гру, і е е е як вона вам, як вам взагалі хорори, чи продовжувати мені таку рубрику на каналі. А з вами була Даша Барташ і всім пока!